Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале Вкусная еда с Хадиджей. Сегодня хочу поделиться с вами рецептом очень вкусного, сытного, наваристого супа. И называется он мостова Или по-другому называется жидкий плов. Всем настоятельно рекомендую его приготовить. С вас лайк и подписка. Давайте начнем приготовление. Так, я подготовила 550 грамм бедрышек уже без косточек и без кожуры. И сейчас будем нарезать на небольшие кусочки. Вот такие. Сначала вдоль. Излишний жир тоже убрала. Этот суп очень вкусно готовить. Из говядины, из баранины, вот из курицы, из индейки. Я люблю этот суп готовить именно начиная с осени. Когда на улице холодно и такой сытный вкусный супчик мне очень нравится. Если бы мы готовили из говядины или баранины, то кубики нужно делать чуть помельче. А так как это курица, варится быстро, приготавливается быстро, поэтому немножко побольше. Где-то 30-35 грамм. Курочка готова. А сейчас подготавливаем овощи, нарезаем их и потом идем обжаривать. Мне понадобится половинка луковицы. Нарезаем вот так на три части. И нарезаем. Сильно мельчить не нужно. Очень красиво будет в супе. Кастрюлю или сотейник на средний огонь. Немного растительного масла. Немножко масла прокалили. Обжаривать будем до золотистой корочки. Минут 7. Жарим на большом огне. Корочка у нас слегка схватилась. Сильно обжаривать не будем. Отправляем лук. Огонь уменьшаем на средний. И обжариваем. А пока нарезать будем сейчас овощи. Пока у нас обжаривается. Морковку нарезаем кубиком. Вот таким образом не сильно крупно, но и не мелко, мельчить не будем, чтобы она в супе чувствовалась и в то же время проварилась хорошо. В стороночку морковку и нарезаем следующий картофель, также кубиком нарезаем. Картошечка тоже готова. Теперь кубиком нарезаем помидорку. красный перец сладкий, у нас его называют болгарский. Очищаем от семян и от перегородок. И также нарезаем кубиком. Итак, все готово, идем обжаривать. У нас, посмотрите, тут какая красота. И сейчас сюда добавляем сначала морковку. Минут 5 будем обжаривать с морковкой. Добавляем пол чайной ложки зиры, пол чайной ложки красного молотого перца, пол чайной ложки черного молотого перца, а также пол чайной ложки кориандр молотый. Присаливаем по вкусу и я добавляю два небольших листочка лаврового листа. Все хорошо перемешиваем. Огонь чуть ниже среднего. также два зубчика чеснока. Либо нарезаем мелко, либо пропускаем. Все хорошо перемешиваем. Сюда же добавляем помидор, нарезанный болгарский перец и картошку. Обжаривать будем минут 7. Какие ароматы. Просто чудо под видео в описании обязательно все ингредиенты пропишу. Картошки много добавлять не нужно, так как мы еще будем рис добавлять. Он будет очень наваристый, этот супчик. У узбеков и у таджиков считается этот суп как жидкий плов, поэтому он получается очень наваристый и очень насыщенный. Одну чайную ложку сверху добавляем томатную пасту. И все хорошо смешиваем. Так, чтобы томатная паста немножко прожарилась. Пока у нас тушатся овощи, мы добавим топленое масло немножко, одну ложку. И сейчас будем здесь готовить отдельно рис. Масло немножко прокалилось на среднем огне. И сюда отправляем рис. 200 грамм риса у меня. Буквально 5 минут прожариваем его в масле. И потом будем заливать водой. Огонь средний. Обычно мостова готовится рис кладут в сам суп, но мы любим, когда отдельный рис. Мне кажется, очень хорошо получается так. Хотя узбеки и таджики они тоже так готовят, тоже отдельно рис готовят. Вот посмотрите, он впитал масло в себя. И сейчас наливаем сюда воду. Буквально немножко присаливаем по вкусу. Все смешиваем. Рис получится рассыпчатый. У меня рис жасмин. Очень хорошо сюда подходит басмати. Длиннозерный. Это тоже длиннозерный рис. Мне очень нравится он. Рис предварительно замачивать не нужно. Вот так заливаем его. И рис я промывала до прозрачной воды. Вот так едва покрылся рис. Так, чтобы он у нас был рассыпчатый. И сейчас добиваемся того, чтобы закипела вода. Потом на медленный огонь и на минут 15. И будет готов рис. Чтобы он равномерно хорошо пропарился. Вот посмотрите, он закипел у нас. Воды достаточно. И сейчас мы уменьшаем огонь. Накрываем крышкой. И минут 15. Будет готово. Здесь у нас тоже овощи потонились. Очень хорошо все. Добавляем воду. Огонь средний. Добавляю еще кипяточек. Закипятила. Сильно много не добавляю. Все смешиваем. Накрываем крышкой и минут 15. Нам надо, чтобы у нас овощи сварились. Ориентируемся по картошке. Добавляю петрушку. Она у меня замороженная, мелко нарезанная. Где-то 3 столовые ложечки. И добавляю одну столовую ложку укропа кинза. У нас закипело и сейчас переводим на медленный огонь чуть ниже среднего, накрываем крышкой и минут 15. И посмотрите, какой у нас тут рис получился. Все, наш рис готов. Выключаем. Итак, дорогие друзья, суп получился очень красивый, наваристый, очень сытный, ароматный и вкусный. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Порадуйте себя и своих любимых. Обязательно забирайте его в копилочку к себе. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком. Ваша подписка, лайки и комментарии помогают продвижению канала. Подписывайтесь на все мои соцсети. Ссылочки вы найдете под видео в описании. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь до новых встреч, друзья, на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Пока-пока.